собираюсь менять масло. Вот, опять приехал в гараж, машина в гараже простояла в очередной раз. Сейчас хочу запустить двигатель, посмотреть в последний раз, как он работает на Лукойле, на сколько громко вот этот треск цепи трещит. Вот, и сейчас прогрею двигатель. Я буду менять масло. Масло будет сегодня, ну не сегодня, а вообще в принципе будет вот такое вот. Взял на пробу. Типа ПАО. Синтетика 0В30. Допуски все C2. Не C2 дробь C3, а именно C2. Ну, попробуем, не знаю, что по акции. Вот эта канистра мне что-то тысяч за 10, по-моему, она мне досталась. Это в Черную пятницу, когда распродажа была в ноябре. Случайно увидел сообщение на почту, на электронную пришло, типа Равенул, распродажа, бла-бла-бла. Думаю, чего, за что его все хвалят, этот Равенул. Решил вот попробовать. Посмотрим сейчас, в общем, давай сейчас запустим двигатель, послушаем, что кого. Прошел так четко. Обычно на запуске цепь обрядывает. Что-то даже этого звука не услышал, потом на повторе, конечно, посмотрю. Уровень по щупу сейчас, ну, я надо было снять, доставал перед запуском. Прям вот максимум даже на миллиметр, вот чуть-чуть даже выше. Вот, ну ладно, пусть поснимает сейчас минут 5. Посмотрим, затрещит, не затрещит. А если затрещит, то как? Ну и все, и что, сейчас движок прогреется градусов до 40. Масло немножко разгонит. И будем сливать, менять. Есть этот звук, он даже сейчас он прослушивается немного. О, начинается. Вот. Тихий такой достаточно. Но он есть. Буду ставить вот этот вот. Вот, началось. Залили вот это масло, поставили вот такой вот фильтр. Вот.
Сейчас влил где-то, ну, наверное, почти 7, почти с половиной, наверное. Ну, может, чуть поменьше сейчас заведу, фильтр прокачается, наполнится. Вот, потом заглушу и корректируем уровень. Так, нам надо вытащить. Интересная особенность, обратил сейчас внимание, масло когда заливал, на консистенцию масла, какое оно, какое-то прям жирное, что ли. Обычно нулевка, она прям такая жидкая, как вода, а это прям такой немножко тянучий даже. Ну, посмотрим. Запускаем. Интересно, да, было сейчас? Ой, блядь. Хорошо, что не угодил в яму инструмент. Как звук менялся. Такое сейчас было резкое изменение. Сначала затрещал, потому что система пустая была. Потом прекратился резко. Только заполнился, видимо, этот гидронатяжитель натянулся. Какое-то время прошло, начало трещать. Трещало. Потом резко бах, перестал. А потом через какое-то время стал чуть тише, но опять он продолжился. Сейчас ждем, масло стекает, сейчас уровень корректирую, потом еще раз запущу, пока останавливаю. Так, добавил еще масло, уровень был чуть выше нижней отметки. Сейчас запускаем, прогреваю до рабочей температуры. Наглушу еще раз уровень, контролирую. Все.